Всем привет, меня зовут Иван, это канал Юрганов Лайф. Привет, мои подписчики, привет, гости моего канала. И в этом ролике будем заниматься капотом, а именно упорами капоты машины Toyota Land Cruiser 100. Итак, есть вот такой автомобиль, на котором я езжу, но беда. Беда какая, капот закрывается. Закрывается в теплую погоду, в гараже, ну а на улице, когда минус, тем более. Так, смотрите, упоры не держу, то есть рукой поднимаю, прикладываю усилия, это неправильно. Ну и потом он, смотрите, может закрываться, самостоятельно закрывается. Все, это мы будем исправлять. Как исправлять, смотрите ролик до конца. Я начитался интернета и скажу так, что есть, и можно, конечно, поставить оригинальные упоры, амортизаторы, но я буду колхозить из амортизаторов автомобиля ВАЗ-2112 с крышки багажника. Итак, с чего начнем? А начнем с того, что для начала я замерю расстояние от земли, скажем, нет, наверное, от телевизора до верхушки капота. Для чего? Чтобы посмотреть, насколько неродные амортизаторы длиннее родных, насколько будет высоко подниматься сам капот. Итак, приступаем, замеряем и все делаем и меняем. Погнали! Расстояние от телевизора, от этой точки до капота, до резинки у меня получилось 90 сантиметров. ВАЗовские амортизаторы выглядят так. Сейчас у вас на экране. Правда, еще в такой импровизированной упаковочке. И вот что на них написано. Амортизатор багажника 2710, 2112, СААЗовские. Вот, именно такой. По длине, скажу так, они чуть-чуть длиннее, чем оригинальные тойотовские. Посмотрите, на немного, но длиннее. Что-то, ребята, я запыхался, потому что я попробовал сжать эти стойки. И скажу так, они оказались совсем разные. То есть не из одной партии и похожи, в принципе, разными, скажем так, значениями, давлениями. Потому что вот эту стоечку я смог сдавить более-менее. И как бы для меня она показалась слабоватая. А вот эту... Ребята, мне прям тяжело было давить, всем телом надавливал и ладонями упирался в эти шарики, мне было больно, и то до конца я не сжал. Но в любом случае деваться некуда, сейчас буду это пробовать устанавливать на автомобиль. Он как раз уже открыл свою пасть и ждет меня. Открутил эти две стойки, которые на машине стояли, и сейчас проверю, насколько они живые. Запросто. Это чуть-чуть посложнее. Но, тем не менее, все равно легко. А это вообще легкое.
мертвые стойки. И другое дело вазовский. Ну вот это слабее, чем это, мне кажется, в раза два. Потому что прям сложно сжимается. А вот до конца чуть ли веса не хватает. А теперь посмотрите, насколько один амортизатор длиннее другого. То есть родной тойотовский, он немножко, где-то, наверное, на сантиметр, может 1,5 сантиметра, он короче. Ну, то есть это говорит о том, что капот будет открываться чуть больше, чем на родных стойках. Но опять же не на 1,5 сантиметра, а учитывая то, что рычаг здесь где-то, наверное, сантиметра на 4 точно будет выше. Ну, надеюсь, это будет не критично, я в любом случае достану. Вот разница. Еще один момент я такой заметил, что угол отхода вот этого шпильки здесь больше, чем у вазовской. Значит, надо мне доработать. Почему? Потому что при открывании капота здесь будет на излом работать. И шарик вот этот будет стараться вылезти из своего посадочного места. Поэтому я, наверное, немножечко болгарочкой здесь расточу, чтобы эта шпилька могла отодвигаться сильнее. Вот примерно как здесь. И тогда все будет замечательно. На этом шарике я так сделаю. А здесь тоже надо будет сделать. Это все болгарочкой. И на 2 стоечках. Наверное, не все поняли, что я хотел только что сказать, но показываю. Тогда покажу. Вот я просто наживил шпильку в посадочное место. И теперь опускаю сам амортизатор. Посмотрите. Он у меня не до конца еще дошел до отверстия, сюда, ближе ко мне. А здесь он уже уперся шариком. То есть, таким образом будет, смотрите, на излом работать. Поэтому, чтобы он не работал и в этом месте мне не вырывал капот, я вот здесь шарик немножко, совсем чуть-чуть, да, подпилю. При этом я думаю еще, наверное, подложить шайбу в этом месте, дабы, чтобы у меня шпилька закрутилась полностью по резьбе до упора, до самого упора. Ну вот, примерно объяснил и буду это сейчас делать. А если сравнить здесь, на этих шариках, то видно тоже, что подточенное опускается ниже. В общем, я доработал посадочные отверстия. Вот, сошлифовал, посмотрите. Один и второй шарик. И с другой стороны тоже. Обещал посадить на шайбочку, но шайбочку я нашел только у себя одну. Вот она идеально так подходит. Прям, но только одна. Хотел я, чтобы было на 4. Поэтому сейчас буду прикручивать без шайб. А в дальнейшем, как появится время, заеду в магазин и докуплю. Докуплю и уже на шайбы посажу. Прикручу.
Прикрутил упоры, амортизаторы, и теперь можно, ребят, проверять. Капот стоит, то есть подпорку я уже убрал, и проверяем. Повыше стало это однозначно. И пробуем. Ух ты, держит. Держит даже назад. Смотрите, поднимается. Держит. Так, до этого надо уровень опускать. Вот здесь где-то нулевая точка. Сейчас пойдет на закрытие. Да, вот пошел уже автоматически на закрытие. И смотрите, сам поднимается. Но, как я вам и говорил, вот эта стойка у меня, она жесткая. Она прям хорошо работает и поднимает вверх. А вот правая, она послабее. Не знаю, то ли бракованная, то ли такая должна быть. Не уверен. Но смотрите. То есть я просто чуть-чуть капотом пытаюсь закрыть, она уже срабатывает. Хотя та стоит колом на месте. Конечно, это плохо. Неравномерная нагрузка. Как бы капот винтом не пошел. То есть если потрясти, смотрите. Ну, как-то все это неуклюже, похоже. Ну, ладно. Эффект пока достигнут. Держит. Хорошо держит. Мне это нравится. Ну и сейчас замерю это расстояние, какое получилось. То есть насколько выше стал подниматься капот. Замерил я расстояние от телевизора до верхушки капота. И оказалось, что 95 сантиметров. То есть получается на 5 сантиметров выше капот стал относительно того, что было. Но честно скажу, мне не нравится то, что вот эта стоечка, она прям слабенькая. Прям вот никакая. Завтра, наверное, поеду поменяю. Потому что эту вот шатаю, стоит на месте. А это прям вон она. Никакая. Покупал я ее неделю назад, поэтому в течение 2 недель я смогу поменять. Никто мне это не запретит. Законом это разрешено. Ну вот, в принципе, посмотрите, как все это прикрутилось, как оно стало на месте. Пускай. Да, ребята, не сдам я эту стойку, потому что я подпилил. Я подпилил, ой, лошара. Подпилил здесь и там. Эти шарики, соответственно, останется надолго, если только новую покупать. Но это уже в следующий раз, когда эти стойки умрут. Вот как вам такой результат, посмотрите. Рукой убираю руку, капот начинает подниматься. На морозе, я надеюсь, будет держать, но в этом положении нулевое. Вниз уже будет давить. Вот, смотрите, отошел он сам. Опа, прыгнул, неплохо. Ну, по крайней мере, вниз не опускается, по голове я не получу. А старенькие стойки, вот они, потекшие в масле и в пыли. Ребят, вот такой получился ролик. Я поменял стойки от ВАЗ-2112 от крышки багажника. При этом видите, как получилось, что одна стойка сильнее, другая слабее. Но в любом случае капот вроде держит. Вот так отпускаю, он поднимается. Вроде как получилось. Все лучше, чем было. Цена вопроса. Каждый амортизатор стоил сколько там? 420 рублей. Нет, 460. Итого получается 920 рублей. Все, цена вопроса. А оригинальная стойка тойотовская, она где-то от 6000 или там даже от 9 и в космос улетает. Поэтому, ребята, я сэкономил. Сделал, я надеюсь, правильно. На безопасность влияет, немножко влияет при ремонте, чтобы по голове не получить капотом или не отрубить пальцы, когда можно положить их вот сюда на крыло, схватиться, и капот падает и тебе отрубает эти фаланги. В общем, цена вопроса ясно. То есть если по 6000, это 12 тысяч, минус 1000, сэкономили 11 тысяч рублей. Все это работает, я проверил, информация достоверная, сам себе это сделал, оставляю так. Ну, ребята, это с вами был Иван, канал Юрганов Лайф. Если вам видео понравилось, оставляйте ваши комментарии,
ставьте лайки, подписывайтесь на канал Юрганов Лайф обязательно, потому что впереди еще что-нибудь будет интересное и всякого разного. Ну что, все работает. Канал Юрганов Лайф, я вам говорю пока и до новых встреч. Пока. А это с вами был Иван, канал Юрганов Лайф. Ребята, если видео вам это оказалось полезным, нужным или в принципе интересным, обязательно оставляйте комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Юрганов Лайф. Комментарии обязательно оставляйте, может я что-то сделал не так, может в чем-то я лошара, может все наоборот правильно, круто сделал. Обязательно напишите, как вы дорабатывали, скажем так, такие моменты, как вы решали эти вопросы. Пишите, не стесняйтесь, все читаю. Если, скажем так, не я прочитаю, то кому-то будет это полезная информация. Соответственно, обязательно комментарии. Ну а я с вами прощаюсь, до новых встреч и говорю вам, ну да, я Иван, канал Юрганов Лайф, подписка, лайк, комментарий, пока!